Під пронизливий гуркіт канонади щодня вимушені засинати і прокидатися мешканці Слов'янська. Проти в певних мікрорайонах страшною реальністю для городян стають бойові снаряди, що влучають безпосередньо в домівки мирних жителів. Наймасштабніше руйнування сталося рано вранці, 20 травня. Під обстрілом важкої артилерії опинилися будинки по вулиці Енгельса в мікрорайоні Залізничний. Восьми десяти будинки майже не вціліли. Господарі літні люди і слабким здоров'ям у розпачі. Майже за на схлі років вони залишилися без даху над головою. Де шукати порятунку де допомоги, вони й гадки не мають. Від загибелі людей врятувала Боже проведіння. Погано три міни упало одновременно, ні снаряди, ні що воно таке. А я це прийшла, Розкажіть, будь ласка. У п'ятого сьогодні. І без 25, п'ять, отак. Да. Ну я щоб дочки ночувала, мене дома не було. Тому що я вечором пішла туди до неї, а вона каже: мама, я борщ сварила, давай покушаємо. а тут почали строчити. Так страшно. Я чую нас, не йди домой, ночуй. Я кажу, та да, хата одна, там як как то както, та да, ночуй нічого не буде з той хата, то Господь мене одвів. Ну ти, тобто діла. Як узнали, що произошло? Ну, ми ж у погребе сиділи, а внук не захотів в погреб лізти. Каже, мама, там сильний дим йде. Ми винесли і побігали. Я глянула, я чого ума не зайшла. Прибіжали коли дим, а відьмо воно вже горить, вже полдома, да так, мабуть, моментально горить. Жара, оно і горить. Це тюркти все було, Господи. Ни одежды, ничего теперь нет. Все пропало. Ни окон, ничего. Ой, вы сами видите. Ни одежды. Ну ничего нету. Все разбомбили. Все. Ни крыши, ни дома. Вот кто мне теперь восстановит? Если я, у меня три операции. У меня... Мужа нету, похоронила, все, я осталась полностью без ничего, без всякой защиты, я не знаю, что сказать. Но я бы уже хотела бы обратиться к этому Турчине. Хай он заберет свои войска и вали вообще с Украины. Его люди растерзаются за то, что столько крови он попил с людей. За что спрашивается? Еще правду люди не знают. Ничего нет. Все побито, все погромлено. Наша красивая армия украинская, которая пришла нас не защищать оттерзать, где у нас тут террористы или те сепаристы, которые детям по пять лет, или по году, или я, какой я бандит или террорист, что они меня так сегодня крепко обидели. А вы были дома, когда вы это слушали? Да, да. Что было? Значит, ну лежали, это было полпятого мы уже привыкли как бы к выстрелам выстрелы выстрелы потом у меня начал сыпаться потолок Муж говорит, по моему пора в подвал и все и мы бегом он меня за шкирку и мы, мы, я в подвал бегу и смотрю здесь идет э, пыль столбом. Я в подвале побыла ровно 4 минуты, я когда вышла, уже у соседей горела хата, крыша горела, и вызвала МЧС, они говорят, а вы что, с Краматорска? Я говорю, нет, мы с города Славянска, у нас в городе Славянска улицы Энгельса нету, я говорю, есть. А он говорит, какой район? Район Межжайбазы. Все понятно, мы выезжаем. Но ну, минут через 20 они уже были здесь. Ну, они молодцы, они приехали быстро. П Пожарная машина приехала очень быстро. Мне это понравилось. Начали тушить. Ну где-то... Ну ужас, ужас. Мы сидели с подругой. Так, 4.22. Вот первый выстрел. Мы как раз живем на подстанции. Мы там подстанции. Мы с ней спустились в подвал. Подвал ходил ходуном, стреляли очень интенсивно, стреляли в основном с корочуна. И где-то здесь близко. Кто отвечал кому? Я не знаю. Но стреляли так. Такое впечатление было, что над нами летают снаряды. Вот летит, значит, снаряд сначала оттуда. Потом, значит, летит туда. И вот э, э, такое впечатление, что, представляете, они как бы друг к другу, навстречу летали. Потом мы, значит, вышли. Время, я не знаю, сколько было, но уже, наверное, седьмой час был. В общем, около двух часов бомбили. Потом мне подруга говорит, что-то горит. Я думала, что на, на, на твоей улице. Я побежала, у меня друзья здесь живут. Я бегу, народу много. Думаю, да ну, откуда же взялись люди-то? Бегу, меня друг останавливает Мой муж моей подруги. Говорит, мы живы, не беги к нам. Я говорю, слава Богу. Ну, Катя, вот, представляете. Мы все здесь, вот, наша улица, мы очень дружны. Мы друг друга знаем, и каждый о друг друге беспокоится. Что случилось? Как вы перенесли взрывы? Мы переносим очень тяжело. Соседи, это десятый номер, угу. там старые пенсионеры, бывший шахтер, но ну, они глубокие пенсионеры. <сосы> э -э снесло все, вон шифер Снесло все. И, да, тут несколько раз садили, хорошего ничего нет. Так а что получается, отсюда идет выстрел? Да. А потом нам дают по морде только так, я понимаю. А по международной знаете, сильно пострадали? Ну, пострадали там, да. И там где-то есть неразорванный снаряд лежит, но говорили, что позвонили в службу 101, они примут меры. А кто кого защищает, не помню. О, так вот это же у меня вопрос. Кто, по вашему мнению, защищает? Я не знаю, они лупят друг друга. Они никого не защищают. Все. Вы Они во... бьют, все. То и на тех стреляют, то и на тех. Все. Вы военный? Я бывший, конечно. Ну оказалось. и как вы оцениваете то, что происходит? Я оцениваю и подлость с той стороны и подлость с той стороны. Нельзя против народа. Никогда. Боже, спаси. Ну как против народа по на... стрелять? Нельзя, ты, если в бою, пожалуйста, ты, да, ты орден получить, ну извините, ну стреляйте против народа, ну как это? Так от, вот ты... Откуда первые выстрелы? А ваши? откуда, я не знаю, я крованул, я вышел, там дом полыхал. Это ужас. Это так ужас. Что вы говорите, военные должны с другой стороны биться, не тут, не в городе. О! Не надо быть ни тех, ни тех в городе. Ни тех, ни тех. Так где же им тогда биться? Нигде. Ребята, ну вам, я уже, ну вам же жить. Ну нельзя же это творить. Ну это идиот. А что ну, бы вы сказали украинским военным и ополченцам? Кого? Ополченцам. Я никого не сказал. видел. Не опол, Он не ополченцем. Что сказали? Не. Я бы сказал, сынок, уезжай отсюда, чтобы тебе и духу не было. А украинским военным, чтобы сказать? А я бы сказал, сынок, уезжай, чтобы тебе духу не было. Одинаково. Вот не, тех, не тех. Я бы сказал, что вы меня защищаете от этих, ну, я, этих. я бы еще салатов. Но я не, не тем не верю, не тем. Что вы планируете сейчас делать? Значит, на 12 часов был у нас Хмелевой, сказал, на 12 часов на территории Бетонмаша будет собрание жителей нашего поселка. Значит, за путями дома пострадали только на нашей улице, на которой всего 30 домов, пострадало 3. Не считая те, что шифер побитый, окна выбиты. Ну, спасибо, что нема жертв, нету раненых. И на этом хорошо. Свет нам обещают к концу дня восстановить. А веки газ уже подключили. Это тоже спасибо нашим местным властям. Оперативно сработали. Но так жить, конечно, нельзя. 21 век, очень тяжело жить. Так жить нельзя, просто-напросто. Мы хотим мира, мы хотим еще пожить.